кружева судьбы. Четко вертятся шестеренки в механизме небесных часов. Цепко крутятся шестеренки в поднебесных часах судьбы. И я живу внутри дни и ночи и годы. И задернут засов изнутри. Нет снаружи, жива ли, где ли, за упругой завесою снов. Эти чудные острые зубчики, это мерное их вращение, друг на друга их захождение, вызывающее тонкий скрежет. Истончилась я и оглохла, пробираясь и выживая. Знаешь, тело мое поблекло, продырявилось кружевами. Что пошлю я часовщику, мой глухой осипший ропот и свою кружевную судьбу? Плащ разодранный, щепоть иголок. Это старая-старая танго, что несется из патефона. Тот же скрежет? Да нет, не тот же. Те же иглы? Пульсирует вена? Вода радости заполняет все пространство для крови тока, перфорируя нити судьбы, порфирируя русло к истоку нарождающегося бытия. Занят трон? Я – источник света. Заперта или не заперта? Я держатель ключей и ответа. Кружева судьбы.